Доброе утро. Уже 11. Сегодня у нас солнышко, погода. В этот дождь затеял большую козьбу. Выкосил нахрен все. Такие вещи. Запустил я, конечно, по жесткому территорию. Там в некоторых местах, что было не кошено с начала лета, вообще там не пробиться было. Сейчас пойду монтажом заниматься. Подниму, соберу. Ящик решил свой достать, плотницкий. Когда-то ездили в Москва-Сити, все стоял. Поношу все на руках. Вот охрена. Все же лень, как всегда, что-то сделать, да, пальцем пошевелить. Поработаем, пойдем. Но я, честно говоря, вчера за день козьбы вымотался просто нафиг. Не происходит вот такая вот. Вот так вот нарезаются кирпичи идеально, ровно. Господи, как хорошо, смотрите. Никакого бурьяна этого долбаного. Да, я боролся и там на дальних кордонах. И вот напасть-то травяного. Там победил. Теперь доступ к яблочкам есть. О, да. Кстати, яблони, которая каждый год дает яблоки. Раздражаю, да? Да, вчера в дождь. Печник целый день пилил, делал эти кирпичи. Сверлил он их под навесом. Прикольно, да? Это то, что будет над топкой. Никогда ничего не выпадет. Такие чашки. Ну чё, моя уловка сработала. С этим ограждением, посмотрите. Не дает она воде туда перетекать. Это хорошо. А под низом постепенно просачивается и уходит. Между делом появился зуб. Пока я обедал. Пока я обедал долго. Да, пока я ем. А поглядеть, что у меня получается. Сейчас теперь придется. А я еще ни хрена не делал. Меню. Сейчас будем ставить. Сейчас появится прям проем дверной. Двери деревянные можно будет сделать. Так, берем. И с улыбочкой, пожалуйста. Да? Да, сначала ложим.
А как? Ну, должен так стоит мне надо. Стоит поставить. Вот сюда, видите, нормально. Я дотянусь, я коленка потом поставлю. Конечно, попала эта ткань туда, кстати. Выше, потому что точно тяжелее. Шаман, блин. Собрал одну ровненькую. Я ставлю такие накладочки. Пускай будет. В принципе, железо, оно железо. Смотрите, в полной мере, как все вышло. Ну, крутяк, блин. Выгоняет. Как зубец. Козырно. Просто сейчас. Шедеврально. Что-то я не рассчитал, что она очень тяжелая. Я подъем в одного. Блин. О! Да, она уже перевесила там. А, она давит эти пеноблоки. Там поднялся нос. Машка. Так, заслоночка. Заслоночка. Ну и миллиграмм